коллегу может ждать сюрприз. Это не он работает, это вон там Америка тарахтит. Это те, которые тут до 5 утра праздновали крещение. Зажигание включено. Смотря какие батарейки. Утром может не завестись. Ну а нам всем доброе утро. Звездное, но не морозное. Совсем светло на улице. С крещением вас всех, братцы. Пойдем. Искупаемся. Но только не в проруби, а в теплом душе. Америка на взлет собрался. Правильно. Кто рано встает, тому Бог подает. Напугали только, начали тут орать, там, швырялись там что-то один в другого. Короче, если утром стыдно, значит вечер удался. Прачечная сушка. Успеем за час. Ну вот здесь я вот пару раз отдавал стирать. Ну, высушат, сложат аккуратненько в пакетик. Вообще красота. 19 января. Четверг. Я не то что говорил, не морозная. Ну, ничего такого. Никакого жесткача нету. Градусов. Ветра нет вообще. Может, градусов 12-15. О! Ха! Смотрите, какой. Заяц, волк. Заяц, волк. Заяц, волк. Оригинально придумано. Раз. Это вон со льда, да, снега, со снега сделали. А, кучу этими нагребли. Снег убирали. Кучу нагребли. Пришел креативный человек и вот такое чудо сделал. А что, прикольно. Отлично. Пойдем. Искупаемся. Нет, тут вопросов нет. Тут все нарядно очень даже. А душевые тут, ну хоть и стоит 200 рублей. Но оно того стоит. Доброе утро. Еще раз вас всех с крещением. Захожу, говорю, девушка, говорю, в вашей святой водичке можно искупаться. Она говорит, пожалуйста, любой каприз за ваши деньги. Понятно. Все, моемся. Пойдем пить чай с тортиком. Эх, спасибо добрым людям. Дима, Виктория, низкий вам поклон. Знает слабые места, знает, на какое больное место давить. Вот, хорошие люди. Что будем делать? На сколько еще частей эту красоту разделить? Есть желание вообще, как, помните Карлсон, да, такой пирог ел со сбитыми сливками. Так взял и запросто. Вообще. У нас когда застолье, сладкий стол начинается, меня с комнаты выгоняют. Не пускай, говорит, после всех, говорит, зайдешь. Так, раз, два. Ну, наверное, еще. Ну так. А вкусный, обалдеть просто. Правда. Не могу понять, как зовут его. Эй, ты кто? Надо у Димки спросить. Как зовут
сей шедевр. Так, ладно, торт сюда. Я сижу, торт порезала. Баллон зажечь. И мы будем чай холодной водой заваривать. О, кино готово. Да время уже без 28. Сейчас чай попьем и поедем. Оставим этого милого черного кролика загорать там. Ни разу туда не заходил, надо как-нибудь зайти, если она открывается вообще, эта часовенка. Вон, видите, где-то вон там, вон далеко на востоке солнышко встает. 20 минут 9. Тут получается сейчас в течение часа у нас еще бонусный час появится, будет 20 минут, ну, то есть минус час, в общем. Поехали, пока никого нет. То лед на выезде. Ни номеров не видно, ни передних, ни задних. Вон кричите. Видите, вообще ничего не видно. Правильные люди. Правильно, конечно. Ну, вы поняли. Рыбку здесь, кафе рыбное. О, дядя Дима тут. Пока карасика не съест, он мимо не проезжай. Если карася нет, суточный отстой стоит. Пока они привезут карасика и пожарят. А мы тогда с Костяном зашли, карасей не было. Пришлось щукой давиться. Что, 774 километра нам до выгрузки. Но это по версии вот этого электронного чудовища. Сегодня там люди на работу поприходят. Будем останавливаться. Надо позвонить, контактные телефоны есть. Что узнать, какая информация, как, куда, откуда, куда, зачем. Ё-моё, ничего себе. Вайбер там пиликает. Кому-то там не спится. Ну, попозже. Что узнать? Ехать прямо к ним, не ехать. Может, они скажут, завтра там в 12 там будет кран еще. Ну, в общем, надо уточнить весь информейшн. Автотехпомощь 55. Предлагает услуги авто... Что нам делать? Ну, это будет попозже. Пока поехали. Минус 7 всего. Говорю, тепло. Минус 8. Не, ну минус 7 вряд ли. Градусов 12-13 сейчас морозу такое. То есть он просто там это датчик не остыл по-человечески. Но ветра нет. И все, и сразу кажется, что на улице вообще ни о чем. Я говорю, у нас в Беларуси минус 20, ходим зубами клацаем. А здесь это только так. Слегка прохладно. Все, круиз выставил. Погнали. Второй день едем, отдыхаем. Минус 11.
Is this what giving up feels like? I don't know, I don't know. Tell me, have I lost my mind? Nowhere to go, so far from home. Is this what giving up feels like? I don't know, I don't know. Tell me, have I lost my mind? So I break these walls and hold my head up high, and I step my ground until the day I die. As the rain falls down, there's no more tears to cry, tears to cry. So I break these walls and hold my head up high. No, I'm not giving in. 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 No, I'm not giving. No, I'm not giving in. No, I'm not giving in. No, I'm not giving in. No, I'm not giving. No, I'm not giving. I'm not giving. No, I'm not giving in. Звоним Виталию Валерьяновичу. Это что у нас только набор номера до сих пор идет? Связь вроде хорошая. С завода Уковский стою. Ну опять на этой дырявой площадке, которая называется платная парковка. Вон сейчас поедем, знак впереди. А чего он у меня? Набор номера. Вызов переадресован. Не знаю. Почему-то не набирается. Ну, дозвонюсь тогда, расскажу, что он там, Виталий Валерьянович, мне сказал. Если дозвонюсь, конечно. А так, вот, завода Уковск. Говорит, стоит. Что он тут везет? Какие-то вагончики. Видите, знак платная стоянка. Но сейчас просто здесь все завалено снегом. А так, поверьте на слово, это дурдом, что делается.
так и никуда и не дозвонился. Не знаю, что-то набор номера, еще переадресация. Это. И все на этом. Написал колонному. Потрясите там экспедицию, пускай узнают, мало ли, там может кран какой надо заказывать, каких рабочих собирать, еще что-нибудь. Завтра пятница, если это все начнет. Ну, я не думаю, я так что-то думаю, что там кран, все там есть на месте. Ну, лучше заранее, чтобы их поставили в известность, что завтра я туда явлюсь. Планирую. 430 километров не осталось. Что, время-то еще сколько? Еще время местного только полдень, 10 минут первого. Поедем в Исетском, если получится остановиться. Может, в магазинчик прогуляемся, может, парикмахерскую найдем. Уже все, нервный тик начинается. Лохматость уже повышена чрезмерно. Как бы время-то вроде есть. Посмотрим. Может, и не пойду. Там за Исетским или в Исетском где-нибудь надо на обед приземлиться. Так, что, Ялуторовска 20, да, Тюмень 93. Ну, нам Тюмень не надо. Нам туда не надо. Мы сейчас через сколько тут километров? Через 20, да, на светофоре направо на Ханты-Мансийск, налево Исетская, Курган. Мы скрентим влево. Перезвонил получатель. Говорю, так и так, бульдога вам везу. Говорю, да. Говорю, еще когда, как, во сколько, чего, откуда, куда, зачем. Все, завтра, говорит, с утра будем выгружать. Я говорю, скольки приезжать? Можете сегодня, говорит, приехать. Я охрану предупрежу, вас запустят. Какой у вас номер машины? Я сказал. Он, все, так что поедем до места, значит. Не под забором же стоять, а внутрь запустят. Вот наш светофор. А что тут такое? Как тут налево повернуть? А, как? Молча, на стрелочке. Целый час просто через Тюмень мы не поедем. Скрынцем влево. Поедем протоптанной дорожкой. Кто-то на Ханты-Мансийск пошел. На севера. Там тоже холодно. Наверное. Сейчас загорится стрелочка или нет? Не, сейчас, наверное. А, загорелась. Что ты спишь? Поехали. Тогда сейчас, говорю, не спеша, может быть, в Исетском. Ну нет, так нет. Не будет там цирюльни такие, бог с ним. Найдем. Каждый день одни растраты сплошные. То хлеб сырой, то дети плачут, то все заканчивается. То одно заканчивается, то второе. Дурдом какой-то. Дома как не руководишь холодильником, для этого есть специально обученные люди. Они там все мониторят ситуацию. Тебе только список дают и пошел купил. А здесь все приходится делать самому. Машка разворачивает. Я ей не забивал, чтобы этим маршрутом ехать уже специально. И все, она уже кричит, поехали обратно. Все, пересчитал. Красотка. Поехали. Исетская. Уже перепроложить ты как-нибудь. Она все хочет, чтобы мы в Тюмень заехали.
выходные грядут впереди. Что-то я сильно сомневаюсь, что на выходных загрузят. Не будем мы здесь тормозиться. Поехали там. За Исетским, где-то там Георгий, я видел, там Жорж на постамете стоял. Там вроде какая-то харчевня есть. Поедем там, пообедаем. Время 2 час уже. Пора. Что-то 2 час, это ж уже местного. Ты еще бонусный добавился. Если бы я Омскому, так уже 3. Я уже все шоколадки свои подъел. Последний кусочек нагрызаю. Ладно, не буду становиться. В Пышме что-нибудь придумаем. Так, что ты одуплилась, да, подруга дней моих суровых? 364 километра показывает, осталось. Дай бог, что, может, сегодня не сильно поздно приедем. И не получится к Жорику тут съехать, возле Георгия припарковаться, в эту кафе сходить. Забито все, стать сюда я не хочу. Хотя можно было, в принципе. Это не Жорик, это инвалидка. Я ее Жориком называю. Пардон. Поехали куда-нибудь, не знаю. Шадринский, может, где-нибудь там перед Шадринском. Где место будет побольше, там и швартанемся. Тут вообще весна. Уже Курганская область. -5 всего. Видите, какая погода. Крещенские морозы. Здесь. Обалдеть. Дома вообще дождь идет. И +4. Сейчас самые крещенские морозы сегодня 19-го. Там, ну, Чита. Тут фоточку прислали. Там под Читой кто-то в низинке поймал 48. Лех сегодня с Иркутска выезжал туда, на Благовещенск. Говорит, 35. О, вот там самое купание. 48 разделся и в водичку. Что в парное молоко нырнешь? 2 раза купался. Один раз в -20, один раз в -2. Ну, сами понимаете, -20 для Беларуси это уже серьезно. Так вот, -20 было намного лучше. Разделся на мороз, и так раз залез, так хорошо. А в -2 не есть в РВЛ. После этого мне отбило напрочь охоту лазить в прорубь. Не знаю. Только вот красноярские только могут там Енисей засунуть. Эти могут, да. Эти могут. Это он гребет, да, чтобы этот снег не наметал. Вот так, по-моему. Как это называется правильно, не знаю. Но это он для этого. Чтобы в сильном ветре снег там задерживался, чтобы на дорогу не выметало. Все как всегда. Ничего не меняется. Хотел поесть Тюмень, чуть ли не в этом, в Исетском, доехал до Шадринска. Сейчас точно остановлюсь. Тут где-то ночевал же перед кольцом Шадринским. Сейчас здесь же это, вот тут кафешка была какая-то, то все, у меня уже там восстание броненосца Очаков внутри. Главное здесь не проехать мимо.
Запросто. Прямо вот это Лукойл. Вот где-то сейчас должна быть с правой стороны. Да, вот. Нет. А, да. Ночевать я тут ночевал. Ну, пойдем тогда мы тут и поедим. Сколько градусов? -1. Обалдеть. Крещение. Точно тут крещение на Урале? Или у них крещение перенесли, или раньше было? Ой. Так, туда даже, наверное... Так, вот по кругу, может, лучше будет. Тихо, родной, тихо. Видишь, ямы какие? Тихоньку надо. Кафе Рублев. Пойдем оценим, что за кафе Рублев. Или проложить. Выполните разворот там, где это разрешено. Офигеть, -1 всего. Вот это да. Или проложить. Выполните разворот. Бывают же чудеса. Или проложить. Пообедаем вместе? Лады, сейчас посмотрим, чем вы тут кормите. Что-то мне шурпы захотелось. Тут тоже так, уютненько. Хорошее такое кафе. Здесь цены смешные, вообще смешные. Вот этого шурпа стоит 130 рублей. Я даже 200 рублей не отдал. Сейчас попробуем на вкус. В общем-то достаточно, как и мне. Да пышмы мне точно хватит. Шурпа довольно-таки достойная. Цена меня, говорю, удивила. Очень дешево. Вот я за все, что вы видели, я отдал 180 рублей всего. Коллега с крафтера подходит, говорит, у тебя метелка есть? Я говорю, есть. Дашь? Я говорю, да не вопрос. Я говорю, там у меня внутри бульдог стоит. Полезешь через него? Говорю, лезь. Я не, говорит, не полезу. Я говорю, ну как хочешь. У меня их две там даже. Одна моя, одна ДРовская. Ну, с такой температурой, как -1, ну, сейчас весь снег облетит. С ума сойти, да? Крещение. Обалдеть. Опять кофейку налил. Водички дали. Кипяточку. Ну, так-то неплохо. Ну, пышмы хватит. Конечно, чтобы уже так это хорошо наесться, надо было еще, естественно, и второе брать. Ну, я как бы это... Не знаю. Как первое, второе мне обычно много. Чумазы. Загрузку дали. Но об этом позже. Поддержим интригу. Прикольное название. Три корейца называется. Компания. Уверенность в деталях. Kia, Hyundai, а какой третий? А мы с вами плавненько подгребаем, вернее уже подгребли. Сейчас пойдем обходить Каменск-Уральский. Все уже там починили, все мосты, все, что можно. Еще в прошлый раз я ехал, уже все было починено. И ехать осталось 147 километров. 705, 700
506 уже прошли. Получается сегодня что? Четверг. С Владика я выехал во вторник. Вечером уже. Ну, мы его, можно сказать, не считаем. Хотя, что не считаем, там тоже километров под 200 ж прошел тогда. Нормально. Нигде не висел, нигде не прилип. Так-то. Удачно все прошло. Если не считать от Красноярска до Мариинска вот этот участок, то вообще все по красоте. Мостик, починили мостик. Это ж в этом Варамиле что же это же река? И сеть, как я понимаю. То есть я на ней говорю, да? По-моему, она. Рыбачил тогда. Вот судачка и одного щупачка поднял. Сам себя не похвалишь же, никто не похвалит. Так, ну эти три корейца, конечно, надо обгонять. Они едут 70, а 70, ну как бы маловато. Может подвинуться три корейца? Не? Не подвинулся. Красавчик. Хотя он не обязан этого было делать здесь, он как бы типа нарушает. Красава. Я его не сажу вообще. Спасибо, дорогой. Ну сейчас все стемнеет, видите, солнышко уже за горизонт нырнуло, можно даже
this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. It's fire, fire. Bars of the galaxy up in this. I'll be rolling like you like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. Fire. On the night out, I'm on the high cloud. Shooting stars at the crowd, songs out. I'll be rolling, I like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. It's fire, fire. Bars of the galaxy up in this. I'll be rolling like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. It's fire, fire. I'm just a dog in your yeah, yeah, yeah. Ooh, la, la, yeah, yeah. I'll be rolling, I like it like this. I'll be rolling like this. I'll be rolling, I like it like this. I'll be rolling like this. I'll be rolling, I like it like this. Then I like it like this. I'll be rolling, I like it like this. I'll be rolling, I'll be rolling, I'll be rolling, I like it like this. Then I like it like this. On the night out, I'm on the night cloud, I'm on the high cloud, shooting stars. I'll be rolling, I like it like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. It's fire, fire. Bars of the galaxy up in there. I'll be rolling like this. Not rocket science, cause I'm a whiz kid. It's fire, fire. Bars of the galaxy up in there. Через 80 метров держитесь правее. 5 минут 8 местного. Съезжаем с Якада. Город Верхняя Пышма. До точки прибытия нам еще 6 километров. Не знаю, есть тут какой-то другой заезд, нету. Кстати, вот эта линия трамвайная, которую запустили. Здесь теперь трамвайчики соединяют город Верхняя Пышма с Екатеринбургом. Мимо музея, походу, сейчас будем проезжать. Возможно, мы в этот музей попадем. Я в нем был. Женька возил меня. Мы с Женькой ездили с Первоуральска. Ну, увы, тогда вроде снимали, но показать вам не получилось. Успенский проспект. Не знаю, ну, как бы... И Машка ведет, и Яндекс я загуглил на всякий случай. Потому что, ну, это мало ли. Я не знаю другого заезда. Под знак я еду, не под знак, понятия не имею. То есть съезжал, знака не было. На трамвайчик посмотреть. Тут так разрекламировали, по телевизору видел даже. А музей вон впереди, вон, видите, там все так красиво светится. Вот там музей всякой техники. Возможно, исходим.
так сказать, по второму кругу. Ну, чтобы вам показать. Сильно-то ничего удивительного нет, если посмотреть музей в Зинсхайме. Ссылочку я оставлю на ролик в описании. Ну, там-то Германия, а это-то наш. Отечественный. Вы превышаете допустимую скорость. Превышаю, наверное. Что ни одного грузовика не вижу. Может, это какой другой заезд есть. Ну вот завод вон с левой стороны. Но мне как бы на завод-то не надо. Мне нужна улица Парковая, по-моему. Парковая 1А. Красиво светится такая подсветочка. Музейный комплекс. Да, тут и легковые, и грузовики. В общем, интересно. Так-то, если кто тут будет, советую посетить. Интересно. Ну, возможно, я тоже вас свожу. Посмотрим, как там будет что. А, вон трамвайчик впереди поехал, кстати. С загрузкой. Вообще, смотрите, как красиво, да? Все так подсвечивается. Не надо экономить. Выключать не надо. Слишком рано. Наверное, вообще не выключается. Не, может, на ночь и гасит, конечно. 3,9 километра. Через 2,6 нам нужно повернуть налево. Ну, вообще тут загорается зеленый свет, нет? А, да. Даже решил буксануть чуть-чуть. Че это? Я нагло еду, да? Через самый чуть ли не центр. Какая красота. Тут 1, 2, 3 тут этих павильонов. Тут и на улице есть. Здесь надо время. Часа 3 это как минимум, чтобы его обойти. Вон тот знаменитый трамвайчик. Он туда поехал. Так, ну ладно, я вас сюда поставлю. Не обижайтесь. Сейчас нам нужно уходить правее будет. А, так дорога правее ведет. Обалдеть, как тут все красиво в Пушме-то, ничего себе. Прямо вот вдоль завода едем. Вот Урал, Мининг, что-то Металлургал компания, ну, Уральская металлургическая компания, УГМК. Парадный расчет, что-то. И вот завод он прямо. И вот он музей. Тут вот техника на улице стоит. Все тут есть. Так. Мы сейчас правее уходим. Уходим мы сейчас правее. Как-то тут надо так, чтобы правее уйти, только правильно правее. Ага. Все понятно. Тут можно совсем направо, но туда не надо. Так и едут. Что-то одностороннее, оказывается.
шикарно, шикарно. Вообще-то пышму отделали. Причем прямо написано грузовикам что-то налево куда-то ехать. Как налево? Не, ребятки, еду я прямо. Я другой дороги не знаю, мне туда выгружаться ехать. Видите, грузовикам нарисовано налево. Но мне-то надо прямо. Значит, поедем прямо. Ледовая арена тут. Красиво, красиво. Вопросов нет. Как называется ледовая арена? Что-то названия нету, наверное. Так, ну ладно, хорош головой крутись. Если я тут поверну налево, то я не попаду туда, куда мне надо. Поэтому мы едем под знак. Тем более не такой уж он и знак. Приятно удивлен. Приятно. Я что-то помню, я как-то в Пышме грузился один раз. Но это было миллион лет до нашей эры. Правда, не помню, как, куда заезжал. Какой-то пудрой алюминиевой, что ли. Что-то такое грузили. И это... Что таких впечатлений как-то не припоминается таких. А здесь, так посмотрите, всего баскетбольный комплекс. Там, говорю, там вот за ним там футбольная арена, там дети гуляют. На открытом воздухе, все. Погода позволяет, -2 всего. Сейчас через 350 метров нам нужно повернуть налево. Через 300 метров поверните налево. Вы превышаете допустимую скорость. Да иди ты со своей скоростью. Полицейских лежит, я все превышаю, тут что-то превышаем. Забрать с собой, не снести. И так страшен знак, как по какой-нибудь мост бы не залезть. Вот. Но не должен. На следующем повороте поверните налево. Хорошо. Завтра мы тут все найдем. И парикмахерскую, и магазин. Единственное, что после выгрузки с территории выгонят, тогда
тогда будет не очень хорошо. Куда-то ж надо будет деваться. Я ж не могу тут вот так вот здесь машину поставить и пойти, парализовав полгорода. А так-то да, вот рядышком. Что мне тут, километр остался до места разгрузки. О, парикмахерская Елена. Как раз. Вспомнил. Что тут, куда-то грузовикам нельзя налево? Куда можно? Не, может, как-то можно и по-другому, наверное, заехать. Есть, наверное, друг. Хотя нет, я вот смотрю Яндекс, я не вижу другого заезда. Не один я такой, это тоже грузовичок. Это одиночка. Прям все тут у нас, вот все под боком. Ой, какая красота. Монетка, копейка, рублик, все есть. Аптека. О, аптеку надо точно. Заказы отоваривать, заказы отоваривать. Улица Калинина это вот. Красиво, да, в темноте Верхняя Пышма? Вообще приятно поражен. Я точно так же, как в Когалым, помню, приехал. Ну, без обид, но когда ехал в Когалым, на меня название Когалым. Ну, все, сейчас приедешь, там в деревне 3 дома, 1 фонарик. Нифига, ехал, только челюсть отвалилась до этого. До пола. И подниматься потом ее долго надо было назад возвращать. Как там все светилось. А тезка там приехала, что поехали покататься по Когалыму, минус 35, правда. Обалдеть. «400 метров. Но если он пошутил и меня не пустят, стану перед воротами, буду стоять. Возвращаться, куда-то возвращаться. Возвращаться некуда. Можно ехать, но она вообще какая-то узенькая, куда по ней ехать. Метров высота, это хорошо. Вот улица Парковая. Движение грузовиков запрещено, мне это нравится. Все это хорошо. На следующем повороте поверните направо. Пойду-ка я Затем теперь плавно найду эту поверните Парковая налево. 1А пешочком. По идее, мне еще 100 метров и там направо. Но как-то тут все выглядит очень грустно. Поэтому пойдем сходим пешком. Да, все, сюда, оказывается. Сейчас заеду, посмотрите, там техники много. К охраннику подошел. Все, говорит, заезжайте. Ну, просто выглядит немножко все стремновато. Частный сектор. Как-то сразу суваться. Лучше 100 метров пробежаться пешочком.
чем потом. Там хотя, во всяком случае, развернуться можно было, если что. Ман вон там стоит. Отлично. С прибытием. Кинул его там. В крайнем случае, так вот там чуть что там назад сдать можно. Ну, как-то развернуться. Потому что сюда заедешь. Черт тебя знает. Где тут, что тут, куда тут. Все, пошли заезжать. Видите, опять закрылся сам. Только что. Ума. Кормилец. Ну, шутник. Вот я зашел, ключ в замок вставил. Пока шапку положил, вот только заводить. И он щелк-щелк. Ну, правда, так сразу ехать стрёмно. Дома частные. Так, надо брать радиус. Надо брать радиус. Хоть все почищено, хорошо. На воротах написано парковая 12А. Все, Маша, прибыли мы с тобой в конечный пункт. Прибыли. Что получилось? 7856 километров. Наш бульдог сейчас тут будет стоять. Ну, в общем-то, наверное, и все. Или подровняться. Поровнее стать. Чудесно. Приехало. Что вам сказать сразу? Получилось 7000. 850, это неправильно обнулил. Не вовремя. 7865 километров. Я когда тронулся с находки, то вспомнил, что надо еще здесь спидометр обнулить. Уже 10 километров проехавший. Расход вышел 32,8. Сожгли мы 2579 тысяч литров солярки.
7:30. Можно поужинать. И ложимся спать завтра утром. Я не знаю, наверное, кран должны сюда заказывать. Крана тут никакого нет. Должен прийти кран. И нашего бульдога достать. Как раз место, видите, он для него есть. Может, они вон туда его и поставят. Ладно, завтра при свете дня будет лучше видно.